привет! Сегодня мы проходим вторую главу по игре Метель. Нужно поскорее найти выход. Сейчас найдем ручку. Лом, 9, 10, 910. Он может быть другой код, он может открыть на вот эти двери. Потом, когда он не будет ее открывать, в общем, он выходит отсюда. И на задней стороне, там, где с левой стороны, он находится. Этот код. У нас код. Ну, да. Нет! Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Так, погоди-ка. Только что свет не выключила. А нет, не Здесь выключила. кто-то был? Нет. Вон там дырка. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Как? Вот скажите мне, какой? Ты серьезно, что ли? Тупой совсем. Тут что ли? Закрывается вот этот стенд. Масленку, в общем, берем. Пустую масленку. Теперь она с маслом. Мы идем туда же. Откройте дверь. Так, я вроде бы все сделал, поэтому... Что за шум? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну, круто. Движемся теперь куда? Туда. Нет! Что там шумишь?
там шумит? Ну все. Он уходит, мы открываем ящик. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. 1875. А ну, живо открывай дверь! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить мимо. Это секретно. Это не секретная, конечно, концовка. Где ты, черт возьми? Какая концовка? Сейчас на другую Ах ты, назову. тварь! Это из-за тебя он сбежал! Нужно сваливать через канализацию, пока он не вернулся обратно. Кто-нибудь помогите! Погоди, сейчас открою. Ага! Попалась! Спасибо. Я уже думала, не выберусь отсюда. Скорее бежим подальше от этого места. Давай, пока Ой, господи, куда я пошла? Куда? никого нет. Мы... В связи со сложившимися В обстоятельствами общем, всем мне пока. пришлось